Здравствуйте! В эфире Видеоновости. События последних часов. Телекомпания «Красный квадрат» закрыта. Это произошло из-за странной выходки красного квадрата, связанной с клонированием. После устранения последствий ТК КК была закрыта, а ее передачи распределены между ЗМД, Видом и АТВ. Соответственно, рейтинги передачи телекомпаний пошли наверх. Телекомпания «Красный квадрат» закрыта. Вот кто может мне помочь. Попробую сунуться в телецентр. Может, хотя бы в интернет мне выйти дадут? Здравствуйте. А можно мне выйти в интернет? Посмотрите на бумагу. Ну всего лишь в интернет. Вам было сказано, вход запрещен. В чем дело? Что вы делаете? Прекратите! Ладно, придется искать другие пути. Здравствуйте, я хочу записаться на экскурсию. Да, на ближайшую есть свободные места, но надо немного подождать. Окей. Какие тут мягкие кресла. И кто у нас еще? Я, Красный квадрат. Отлично, не очень много народу, ну да ладно. Пожалуйста, проходите в кассу и оплачивайте пропуска. Все готовы? Отлично. Сейчас пойдем в КПП, там покажете документы и войдем в башню. Здравствуйте, у меня 10 посетителей. Пусть подходят. Пожалуйста, проходите. Проходите. Так, Красный квадрат. Здесь в телецентре от какого-то квадрата было много неприятностей. Это не ты был? Телецентр? Квадрат? Неприятности? Да о чем вы? Я вообще ни разу в телецентре не был. Ну смотри у меня. Если что-нибудь натворишь, будет плохо. Хорошо, что тут нет ни Первого канала, ни АТВ, ни главное Вида. Ну а теперь вперед в телебашню. Ух ты! Какая она большая, эта башня. Да, очень высокая, и высота 540 метров. До 1976 года она была самой высокой в мире. Пойдемте внутрь, там я расскажу о ней подробнее. Итак, мы с вами находимся в Останкинской телебашне. Башня была построена в 1967 году по проекту архитектора Николая Васильевича Никитина. После завершения строительства стала самой высокой в мире. Красный квадрат. Вам что, не интересно? Да нет, мне просто лифт очень нравится. А, понятно, вы хотите поскорее на смотровую площадку. Скоро уже будем подниматься. Мы находимся в лифте, который за секунду проезжает 7 метров. На кабине снаружи установлена видеокамера, транслирующая изображение шахты на экран над дверью.
Мы на смотровой площадке на высоте 337 метров над землей. Красный квадрат, вы боитесь этого стекла? Ох, не по себе что-то. Посмотрю-ка лучше пейзажи. Стоять! Черт, сбежал! УРТ-95 на связи. Нарушитель сбежал. Прием. Внимание! Найден преступник. Красный квадрат. Взять его! Такого меня точно никто не узнает. Фу, выкрутился. Следующая станция ЗМДшная. Станция Ляск. Следующая станция АТБский завод. Осторожно, двери закрываются. ТНТ, привет! Привет. А кто ты такой? Ты не узнаешь меня? Я же Красный Квадрат. Красный? У меня что-то с глазами, или ты хотел сказать серый? Ой, да, точно. Но сейчас я стану... Красным Квадратом. Ага. Действительно красный. Ну тогда заходи. Ну рассказывай. Зачем пожаловал? Пришел просить у тебя помощи. Ну и чем я могу тебе помочь? Меня выгнали из телецентра и не пускают обратно. Во всем виноват вид. Это он хотел сжить меня сосвету. Точнее, с телевидения. Ага, вид. Возомнил себя королем телевидения со своими дружками. Я хочу найти способ вернуться обратно, а его выкинуть из телецентра. А как ты пройдешь в телецентр? Там охрана? Ого-го. Не знаю. Давай подумаем до вечера. Как же там все-таки обойти охрану? У меня есть идея. И какая же? Ну как думаешь, заметит меня так? Надеюсь, что нет. Ну тогда за дело. На телецентр. Куда это он? И что у него с лицом? Я думаю, можно тут разъединиться. Ну и теперь веди меня к виду. Я тут не ориентируюсь. Не, так не выйдет. Нужно что-то еще. О, я знаю, что делать. Алло? НТВ? Это Красный Квадрат. Мне нужна твоя помощь. Помощь? Посреди ночи? Вы приговариваетесь к запрету, звоните мне. Да стой, стой. Я тебе передачу свою дам. Передачу? Ладно, что тебе нужно? Надо взломать дверь. Взлом двери? Это я умею. Дверь на 8 этаже, рядом с лифтом. Через 5 минут приду. Сейчас все будет. Ну давай, давай! Ни один замок передо мной не устоит. What the... Красный квадрат. Так, ну и что же вы думали тут? Совсем уже с ума свихнулись? НТВ, от тебя я никак такого не ожидал. Еще раз такое сделаешь, больше не будет у тебя канала, ясно? Понятно. Чтоб я еще раз этому КК помогал. А ТНТ и Красный Квадрат сейчас полетят отсюда. ТНТ, в своем офисе сиди и не высовывайся. А с Красным Квадратом и обсуждать нечего.
Отличная передача. Эх, что же делать-то? Есть, конечно, идея, но для этого опять придется ехать к ТНТ. Попробуем. Попытка не пытка. Уважаемые жители и гости города Многодверск, из-за необходимости срочного ремонта эскалаторного туннеля станция ЛЯП открывается. Приносим извинения за неудобства. Ориентировочно... Еще и поездку зря потратил. Через месяц. Без метро я до ТНТ не доберусь. В Многодверске переменная облачность, 21 градус тепла. Но не туда же! Сейчас я приведу в действие механизм русской рулетки, чтобы определить, кто из участников задает первый вопрос. И это будет КДТВ. Вопрос. Как расшифровывается название телекомпании ЗМД? Прежде чем вы определите, кто будет отвечать, я хочу, чтобы каждый из участников получил по 1000 рублей. Теперь вам есть на что играть. КДТВ, кто будет отвечать? Посмотрим на пульс. Смотрите, у Фана самый высокий пульс, 130 ударов. Самый спокойный L2. Пусть ответит Риф. Почему? А, смотрите, Риф сразу заволновался. Ну, это не показатель. Вопрос вроде легкий. КДТВ, Риф знает ответ. Вы дарите ему вопрос? Ну пусть он все равно ответит. Я не буду с вами спорить. Риф, вас выбрали. Здание многочисленных дверей, заработай много денег. Время! Я вроде не слышал, что ЗМД как-то особенно помешан на деньгах. А вот дверям он придает большое значение. Я выбираю ответ «Здание многочисленных дверей». Окончательно? Да, это окончательный ответ. Принято. Конечно. ЗМД расшифровывается как здание многочисленных дверей. Плюс на 1000 рублей. Следующий вопрос. В каком году было построено здание телецентра Останкино? Кто будет отвечать? Будет отвечать самый волнующийся. Фан! Итак, это будете вы, Фан. — 1957-1967 год. Время! Признаться, точного ответа я не знаю. По-моему, это 1957 год. 10 секунд. Я, правда, не уверен, что этот телецентр был тогда построен. 5. Быстрее! 57-й. Принято. К сожалению, вы ошиблись. В 1967 году было построено здание телецентра. Вы теряете свои деньги, их не так много. А теперь начинается самое страшное. Вам нужно привести в действие механизм русской рулетки. Впрочем, в первом туре это не так страшно. У вас шанс остаться в игре 5 к 1. Не хотите передать кому-нибудь привет? Нет, я думаю, я еще поиграю. Вы остаетесь в игре, поздравляю! Теперь вам надо обзавестись небольшим количеством денег. Вопрос. По какому каналу шла передача «Старая квартира» производства АТВ? Кто будет отвечать? Я считаю, что ответить должен Геймбокс. Почему? Но все-таки он специалист по играм, а в передаче с историческим уклоном он может и не ответить. Геймбокс, это вы. Ага, ну давай, топи, друзей. РТР НТВ. Время. Фан, я хоть и геймбокс,
но старое телевидение я тоже хорошо знаю. Это РТР. Окончательный вариант? Менять не будете? Окончательно. РТР. Или НТВ? РТР. Принято. Совершенно верно. Действительно, передача «Старая квартира» шла по РТР. Плюс на 1000 рублей 2000 у вас на счету. Следующий вопрос. В каком году был принят на вооружение автомат Калашникова? Кто будет отвечать? Пусть ответит, допустим, Л2. Почему он? Я думаю, он самый спокойный, и он знает ответ. Вы собираетесь подарить ему деньги? Не забывайте, это русская рулетка. Надо же ему немного очков подзаработать. Я вас понял. Сначала вы дадите соперникам получить денег, а потом безжалостно отберете заработанное и начнете топить участников. Ну не, я же не такой жестокий. Уважаемые телезрители, запомните наших участников такими добрыми и щедрыми. После первого же падения ситуация изменится. Итак, Л2. «1947-1949 год. Время». Его вроде называют АК-47. По-моему, 47 означает год его разработки. 10 секунд. 49, вариант 2. Я принял ваш вариант. Yes. Да, вы правы. Конечно. Вы зарабатываете 1000 рублей. Следующий вопрос. Когда была создана группа боявшихся логотипа телекомпании ВИД ВКонтакте? Кто нам ответит на этот вопрос? Попросим КДТВ ответить на этот вопрос. Почему он? У РИФ ведь больше денег. Ну и что? А КДТВ ни разу не отвечал. Надо его проверить. Он только начинал раунд, но еще не играл. КДТВ, а отсидеться в окопах не удастся никому. Вас выбрали. Да уж понял. 13 декабря 2007 года или 1 июля 2008? Время! Ох, вспомнить бы еще. Десять секунд. Я думаю, что 1 июля 2008 года. Вы уверены? 5 секунд. 2. Ответ! 1 июля. Принято. Нет. Группа была создана в прекрасный зимний день 13 декабря 2007 года. А 1 июля 2008 в группе появился Дракон, который впоследствии открыл телекомпанию ЗМД. Вы теряете 1000 рублей. И вам придется перевести действие механизма русской рулетки. Прошу. Ну вот ведь знал же, что 13 декабря. И почему-то я ответил. Не думайте о 13 декабря, думайте об удаче. Ваши шансы 5 к 1 в вашу пользу. Ну, понадеемся на лучшее. Минутку. Но такого не было в сценарии. Стоп! Кто открыл все люки? В чем дело-то? Что за неполадки? Убегай, Вик! Вик, ну что ты ломаешь ворота ЗМД? Ты что, поссорился с ним? Блин, как он живет здесь? Так, ну и что тут происходит? Где обещанная рулетка? Почему такой развал? И при чем тут дверь ЗМД? Это КК нам мешал. Из-за него все. Не-не, никаких квадратов. Взялся, значит снимай передачу. Квадрата тут давно уже нет. Последнее предупреждение. Еще раз такое произойдет, будет плохо. Придется сегодня поставить повтор предыдущего выпуска. Ха-ха-ха, так ему и надо. Блин, опять проиграл. Самое отвратительное место в городе. Что? Да как ты посмел самого КК сделать квадратом? Вроде бы все нормально. ЗРД ты теперь, а не ЗМД. Здравствуйте.
В эфире Вида новости. Сегодня на телекомпанию ЗМД было совершено... Ха-ха, и что там Красный совершено? квадрат, да чтоб тебя! За это ты еще поплатишься, Вид. Вот какого я теперь подгоревший? Бордовый квадрат? Так, ну что такое? Что случилось с прямым эфиром? Это КК, я не вру, это он все сломал. Ну что ж, второй раз срывается эфир, это уже слишком. Нет-нет, этим ты меня не разубедишь. Я уже давно не боюсь ничего этого. Ну уж нет. Так просто я не сдамся. Мне пришлось закрыть телекомпанию Вида из-за паранойи с красным квадратом. У Вида сорвалось уже 2 эфира. Я думаю, что стоит вернуть телекомпанию Красный квадрат. Красный квадрат, у меня для тебя хорошие новости. Я могу открыть твою телекомпанию снова. Вид разочаровал меня. Я сказал охранникам, чтобы они пустили тебя в телецентр. Можешь приходить. Ура! Я снова на телевидении! Ура, ура, ура! Но сначала мне нужно вымыться. Последние новости из телецентра. По решению Первого канала телекомпания ВИД была закрыта. Что же теперь нас ожидает при просмотре телевизора? Как что? Конечно же я! Сезон Красного квадрата на Первом канале. Уже через несколько дней в эфир вернутся передачи телекомпании Красный квадрат, закрытые некоторое время назад, а также появятся новые. Не пропустите! Это что еще за новости? Кто опять снес мою дверь? А вообще, ладно, потом с ней разберусь. Первый канал. Мы видели, что вид закрыт, и у тебя наступил сезон КК. Мы тоже закрываемся. Оставайся со своим квадратом. Ну что ж, очень жаль, что вы уходите. Думаю, на других каналах вас примут. А почему ты все-таки выгнал Вида? Потому что у него паранойя с красным квадратом, и из-за нее срываются эфиры. Я не могу так работать. Но ведь Красный квадрат... Все, я ответил на ваши вопросы. Теперь не мешайте мне работать. Так, а назад я не попаду. Придется использовать запасной вариант. Ну все, КК, теперь тебе не поздоровится. Я лично с тобой разделаюсь. И почему ничего не происходит? Блин, походу придется делать ремонт вручную. Ну что ж, послушаем музыку. Эй, кто посмел? Верните свет обратно! Какой гад сделал это? Ну что ж, аплодисменты! Эй! Как сюда попал шар Вида? Ну почему телецентр такой большой? Так, все, снимаю дальше. В эфире последние новости. Ночью на телецентр было совершено нападение. 3 преступника взломали дверь телекомпании ВИД.
Благодаря мощной сигнализации им не удалось ничего украсть. На выходе из здания правонарушители были задержаны. Ими оказались ТНТ, Красный Квадрат, с которым было уже много разговоров, но самое интересное, в преступление был вовлечен сам НТВ. Но это еще не все. Днем Красный Квадрат начал осаду телецентра, используя в качестве снарядов самого себя. Пробравшись туда, он сорвал съемку русской рулетки. На очереди была телекомпания ЗМД. После того, как там побывал КК, ЗМД буквально лишился своей двери. Она была просто снесена. Конечно же, КК не мог оставить без внимания вида дверь. Все, что там было связано с видом, было заражено и перекрашено в красный цвет. С тех пор Ведь он Красного обещал мне Квадрата передачу никто и так и не видел. дал, сволочь. На данный момент последствия нападения устраняются всеми силами. Так оказывается, Красный Квадрат и вправду мешал виду. Никогда бы не подумал, что он настолько упрямый. Я созвал вас здесь для того, чтобы извиниться перед вами. Действительно, эфиры вида срывались из-за выхода Красного Квадрата. Об этом я узнал из выпуска новостей НТВ. Неужели НТВ смог сделать что-то полезное? Я готов вернуть вида обратно на телевидение. Ура! Справедливость восторжествовала. Спасибо, Первый канал, что принял правильное решение. ЗМД, ТВ, если вы согласны, тоже можете вернуться. Да, мы согласны. Отлично, завтра будет съемка новой передачи. Вид, значит тебя можно поздравить. Эх, что ж за жизнь-то такая, на что только не пойдут телевизионщики ради популярности. Красный Квадрат? Ну и что ты в очередной раз делал с видом? Я? Я что? Я ничего не делал. Вид сам. Да, а я вот видел на НТВ, что ты устроил тут нападение. Поэтому я закрываю твою телекомпанию. Но... Нет, все, я больше не хочу слышать никаких отговорок. А мое последнее КК-шоу не будут показывать? Ну вот, опять началось. Ну ты и построил дверь ЗМД. Прям как в космическом корабле. Здесь есть средства защиты, цветовой сканер. У кого-нибудь есть что-нибудь красное? Треугольник? Попробуй войти. Он просит у тебя код. Введи что-нибудь. Если неправильно, появится жуткая морда. Введи теперь 1989. Вид, для тебя есть сюрприз. Ух ты! А можно посмотреть? Можно. Эль-клуб? 94-й год? К чему бы это? ЗМД, как ты нашел ее? Да не я ее нашел. Смотри, наверху написано, чья это оцифровка. Скажем ему спасибо. Большое спасибо. Здорово, что ее наконец-то нашли.
Странно. А, за что? На мне же нет ничего красного. Это еще что за... Я ж просил желтый. Надо доводить до ума этот прибор.